Сама не хотіла вас розпитати про комісію, яка буде спеціально створена. Чи ви вже є створена в рамках Верховної Ради, яку ви очолите. Чи ви можете більше розповісти, яку функцію вона буде виконувати? Комісія з нагляду за АТО чи з перевірки, а то і який вона логістичний вплив матиме на міністерство оборони? І розкажіть більше про систему координації. Комітет, де ви є заступникам, комісія і Міністерство оборони? Хто на що може впливати? Я хочу єдина додати два слова. що... Все усилия многих средств массовой информации с момента начала перемирия, так называемого, было рассказать людям о том, что у нас мир то есть, в общем-то, даже манипуляционными методами. И люди устали от войны, они начали отворачиваться даже от тех сводок, которые раньше были популярны. Но сейчас ситуация изменилась. Сейчас люди понимают, что нужно отстаивать независимость. Мы надеемся, что это действительно повернет общественное настроение. Что касается комиссии, то это комиссия на правах парламентского комитета. Вот есть у нас специальная комиссия с вопросов приватизации, здесь то же самое. Вопросов контроля гражданского, в том числе парламентского, цивильного контроля. Контроля значит, над военной организацией державы. Это и предприятия, это и непосредственно воинские подразделения. Мы можем, имея законные права, привлекать волонтеров, гражданских активистов, добровольцев людей, которые действительно не понаслышке знают о проблемах армии, к контролю и за кадровым состоянием, и за вопросом материального обеспечения. Мы планируем в зоне АТО, так называемой, видите, я уже тоже зона АТО, на фронте, привлекать к себе на помощь людей, которые там постоянно находятся, и все вместе делать невозможным разные коррупционные схемы, разного типа головотябства, новую кровь заводить в армию кадровую. Значит, и если у нас не будет хватать полномочий, в общем-то, для того, чтобы власть исполнительно реагировала, будем превышать свои полномочия. Сейчас военное время, нам необходимо победить. А, то есть комиссия будет иметь общественный совет, значит, и мы, как законодатели, имеющие контрольные функции, будем стараться и помочь Министерству обороны, но где надо проконтролировать. А в чем, она будет комитет, или комиссия по АТО перетинаться, что мать будет спильного с комитетом, где вы заступником, с комитетом с обороны? А Ни в чем. Дело в том, что это функция извлекли из ведения комитета, то есть она раньше была в комитете, вы вывели в отдельное направление. И я думаю, что это правильно, потому что сам гражданский контроль, который во многих развитых странах имеет очень важное значение, у нас было, в общем-то, не разу. У нас это было либо именем революции, что позволяло и игнорировать впоследствии, никаких правовых последствий многие требования не имели либо вообще как профанация. То есть нам нужно сейчас обновить кадровый состав, необходимо, чтобы были тендерные закупки прозрачные, в частности, делать вот этот вот межведомственный комитет, который мониторит цены, который не позволяет превышать бюджет и так далее, заводить новые кадры, иллюстрация в том числе это вопрос. То есть я думаю, что многие активисты, которые относились к армии скептически, считали, что ничего хорошего там быть не может, имеется в виду минобороны и прочее, мы сейчас их энергию туда привлечем. Потому что нам нужно побеждать системно. У нас есть свое государство, и нам необходимо поменять местами тех чиновников, которые не справляются, с теми людьми, которые без полномочий делают свое дело.